Всем привет, с вами Чика Тролль. Всем привет, с вами Чика Тролль. Сегодня мы будем сделаем мультик. Ну ли я хочу вам рассказать кое-что. Смотрите, вот, допустим, вы то есть, хотите создать такое, чтобы вот как оно прям двигалось такое, да? Вы, то есть, не знаю, давайте, ой. Я сейчас сделаю огонь, просто у меня сейчас жир. Огонь. Типа паленые дрова. Как-то так, короче. Вот так. Да? Сюда это переносим. Оп. Да, сюда. Вот видите, вот так. Так, теперь редактировать. Теперь сюда. 1. И меняем, то есть. Делаем все вот так. Видите, такая как бы темненькая штукенция. Вот она запомнилась. Теперь на второй. Вот видите. То сейчас посмотрим, что у нас будет. Ну, у нас будет типа уже понравился, остались вот так. Вот есть, да? Запоминаем его. Сохранить. 4-й слот. У меня только 4 слота. Костер. Я, конечно, не профессионал, поэтому описание. Автор Д. Я всегда так делаю. Да, потому что я не скажу. Это будет вот эти сохранилось, да? Давайте сделаем на вид простенький этот с этим. Вот, смотрите. Теперь смотрите, редактировать предметы. Видите, такая тут написано кадры предмета. Вот смотрите. Сейчас. Раз. Два. Можно так делать, а можно по-другому. О, есть. Я потом еще вам другой способ покажу. Теперь пуск. И смотрим, что у нас получилось. Вот так вот, видите? Вот. Теперь посмотрите, как это с другим методом. Смотрите. Вот берем, ну, к примеру, вот это. Да? Так. Сюда. Теперь ой. Вот. И пока
До новых встреч. Ставьте лайки и подписывайтесь.